В нашем мире процветают бедность, преступность, ненависть и агрессия. Каждый день гибнут тысячи человек от болезней и войн. Неужели все это происходит само собой? Или это кому-то выгодно? Кто разжигает войны, а главное зачем? Сегодня мы начинаем серию материалов, посвященную наиболее влиятельным мозговым центрам США и Великобритании. Эти загадочные организации действительно обладают большой властью. Официальная пресса о них почти не упоминает. Именно поэтому они обросли различными невероятными конспирологическими мифами, которые очень любят сторонники теории заговора. Неужели миром правят сатанисты, пьющие кровь младенцев? В чем правда? Давайте разбираться. Ведущие мировые державы зачастую принимают важные политические решения, оказывающие фундаментальное влияние на решение стратегических вопросов в сфере международной деятельности, основываясь на экспертных рекомендациях. Большинство жителей США и Великобритании наивно полагают, что такие решения разрабатываются и принимаются Советом национальной безопасности в США и парламентом Великобритании. Ведь именно эти структуры отвечают по Конституции в каждой из двух стран за разработку и принятие важнейших политических решений. Это не так. Предположим, что вы президент и должны принять решение о вводе войск на территорию иностранного государства для защиты прав угнетаемого национального меньшинства. Как вы поступите? Откуда будете черпать достоверную информацию? Хватит ли у вас военной мощи? Сколько будет длиться военная операция? Есть ли на это деньги? Каких целей вам нужно достичь? Действительно ли нужна ваша помощь? Кто вас поддержит и кто будет против? Конечно же, вы не можете обладать знаниями необходимой глубины для компетентной оценки ситуации. Кто может сделать это для вас? Организации, выполняющие аналитические изыскания в области политики, появились в Европе в 17 веке, когда руководители стран этого континента стали заказывать исследования, анализ и консультирование по вопросам государственной политики. Впервые независимые политологические организации были названы мозговыми центрами журналистом Алленом Уайтом в статье, опубликованной весной 1910 года в одном из журналов, издающихся в США. Так им был назван коллектив Королевского объединенного института оборонных исследований. А популярным выражение стало после того, как в газете «Нью-Йорк Пост» была опубликована статья Кирана, в которой он применил эту идиому по отношению к профессорам, работавшим в качестве советников Франклина Рузвельта во время предвыборной кампании в 1932 году. С тех пор понятие «мозговой центр» стали использовать для обозначения определенного экспертного сообщества, занятого поиском политических решений и лоббирования их принятия. Это могут быть университеты, в которых академики и профессора не занимаются обучением студентов, а проводят исследования по контрактам, оплачиваемым предприятиями частного сектора. Организации, компании, выполняющие экспертные исследования по контракту. Аналитические центры по адвокации. Они не выполняют самостоятельные исследования, а используют результаты других центров для влияния на политические процессы. Аналитические центры, работающие по заказу политических партий. Большинство сотрудников – наиболее авторитетные члены партии, а также ее бывшие и нынешние руководители. Чаще всего такие исследования выполняются академическим сообществом, публикующим результаты в виде монографий. Однако в последнее время все чаще практикуется запрет на публикацию материалов исследований по поиску наиболее важных политических решений, выполненных по контракту. Вместо этого заказчику направляются результаты проделанной работы в форме короткого отчета, содержание которого остается недоступным для общественности. Да-да, господин президент, именно они, ученые, профессора и аналитики, делают подготовительную работу для вас. Как вы думаете, много их? На 1 января 2020 года в мире насчитывалось 11 175 центров по аналитическим исследованиям, о которых мы знаем. Однако лишь несколько таких экспертных сообществ, работающих в США и Великобритании, считаются самыми авторитетными
и представляют чрезвычайную угрозу международной безопасности. В западных СМИ влияние мозговых центров на принятие политических решений освещается весьма и весьма неохотно. Даже образованный американец или европеец не знают, что работа этих организаций заключается в выполнении таких функций, как анализ и исследование текущих политических проблем, идеология, подготовка советов по принятию правительством наиболее актуальных программ, координация и контроль. Нужная интерпретация политических событий для публикации в СМИ, пропаганда, воспитание нового поколения политиков с помощью создания новейших программ для их стажировки, кадровая политика, оказание помощи в создании нужного контента в социальных сетях, информационное противоборство, формирование резерва профессиональных кадров для работы в правительственных ведомствах, кадровый резерв. Другими словами, наиболее авторитетные мозговые центры способны оказывать решающее влияние на принятие важнейших политических решений, особенно в такой важной сфере, как международные отношения. И делают они это последовательно и системно. Анализ работы первой десятки рейтинга лучших аналитических центров США, работающих в сфере внешней политики и финансируемых Пентагоном, показал, что результаты исследований всегда совпадали с пожеланиями заказчика. Например, в материале, опубликованном несколько лет назад газетой Нью-Йорк Пост, было доказано, что работа мозговых центров, финансируемых оборонными подрядчиками, всегда использовалась для лоббирования спонсорских интересов. А работники института Куинси, авторитетного американского аналитического центра, в 2022 году установили, что мозговые центры, финансируемые ВПК, всегда в своих аналитических материалах приводят данные, обеспечивающие максимальный размер прибыли предприятиям и компаниям оборонной промышленности. Продавцы оружия живут дольше всех. Связь работников мозговых центров с определенными спецслужбами США и Великобритании давно стала достоянием общественности. Ранее неизвестные общественности пикантные подробности их взаимодействия раскрыл перебежчик из ЦРУ Эдвард Сноуден. Сейчас уже очевидно, что разрабатываемые работниками этих аналитических центров рекомендации в области внешней политики чаще всего не учитывали необходимые для принятия правильных политических решений факторы, зато полностью отвечали запросам определенных силовых групп, представляющих интересы разведорганов и предприятий военно-промышленного комплекса США. Так что нет, они не сатанисты, а очень даже уважаемые ученые, аналитики и исследователи. Они просто выполняют свою работу и получают за это деньги. Кто-то купит BMW, кто-то оплатит обучение сына в Гарварде за то, что кто-то в другом полушарии отправит своего на войну. И они не пьют кровь младенцев, во всяком случае не в прямом смысле. Какие мозговые центры оказывают наибольшее влияние на формирование глобальной международной политики и как конкретно они это делают, расскажем в ближайших выпусках уже скоро. Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал.